Дорогие друзья, сейчас я вам расскажу, как раскирпичить приставку Xiaomi Mi Stick. Значит, наступает такой момент однажды, что вы, например, зашли в меню, нажали обновить прошивку, и случилось так, что после того, как прошивка накатилась, устройство переходит в состояние boot loop. Это такое состояние, когда приставка не загружается. Многие приставку после этого выключают, но есть, в смысле, выкидывают, но есть способ ее восстановить. Расскажу, с чем вам придется столкнуться, и расскажу про один из путей, который, на мой взгляд, является проверенным. Значит, что вам нужно в первую очередь сделать? Вот у вас приставка находится в состоянии boot loop. То есть вы, допустим, видите вот такое вот окно. Так. Вот. То есть вот видите логотип и больше ничего. Вот. Что в этом случае нужно сделать? Нужно отключить приставку и подключить ее к компу вот таким обычным USB-проводом. На одной стороне USB, на другой micro-USB. То есть вы втыкаете ее в приставку и можете втыкать в HDMI, можете не втыкать, в принципе, это не важно. Вот. И дальше все манипуляции производятся на компьютере. Переходим к компьютеру. Есть такой сайт fpda.tu. Он описывает работу разных устройств и разные манипуляции с ними. Вам нужно найти тему, посвященную Xiaomi Mi Stick 4K. Я сейчас буду сохранять ссылки в блокнот, для того, чтобы потом вы нейронкой смогли отсюда извлечь текст и создать такой текстовый файл. Я могу, конечно, приложить как описание к видео, но боюсь, что текста получится много. Итак, вот ссылка на Xiaomi Mi Stick 4K. Вам нужно обязательно зарегистрироваться, потому что если вы этого не сделаете, вы не сможете сохранять файлы, которые здесь нужно будет скачивать. Итак, следующее, что вам нужно сделать, это найти прошивку, которая раскирпичит устройство. Значит, здесь есть раздел разблокировка, прошивка. И здесь есть раздел прошивка не модифицированная. Ссылку приложу в наш блокнот. Все, что мы должны сделать, это использовать вот этот метод. Сразу скажу, что это прошивка Android 14. У вас, скорее всего, стоял Android 11. Скажем так, у половины людей, которые накатывают последнее обновление на Android 11, а это последняя версия Xiaomi Mi Stick, последние годы, они сталкивались с бутлупом. То есть с логотипом, который циклически горит, и приставка не загружается. Вообще история такая, что Xiaomi Mi Stick очень медленно развивается, и долгие годы там был Android 10, потом появился 11, потом версию 12, 13 Xiaomi пропустили, и вот они выпустили Android 14. И именно на эту версию мы будем переходить. Это последняя версия на 2026 год. Итак, для того, чтобы приступить к прошивке, вам нужно скачать этот файл. Вот, кликаете, скачиваете, сохраняете в загрузке. И дальше здесь говорится о том, что нужно скачать вот этот драйвер. То есть тут как бы есть два способа. Это способ с помощью ADB платформы и способ, когда устройство познается как DNL устройство, и для этого нужен вот этот драйвер. Вот. Ну, я рекомендую установить оба, потому что тогда точно все пройдет хорошо. То есть вы вот скачиваете вот эту вот утилитку mLogic и просто устанавливаете.
Устанавливаете, там такой setup.exe, далее, далее, далее. Вот. Это что касается драйвера для режима DNL. А еще нужен драйвер ADB. Так, этот драйвер у нас скачивается из других разделов. Сейчас я вам его поищу. Так. Значит, на самом деле это очень популярная ветка. Много где можно на нее здесь перейти. Так, ну давайте вот нашел уже ее в виде такой страницы. ADB, Fastboot и их использование. Страницу сохраню в блокнот. Здесь вам нужно зайти в раздел «Установка». Так, нет, вот «Скачать». Берем последнюю версию, 37 на сегодняшний день. Скачивайте ее для Windows, например. И после этого она скачивается в виде такой вот папки. Там нет экзешника, который нужно скачать, запустить. Это просто такой zip. Вот. Когда вы разархивируете zip, вы получите просто вот такую папку, где внутри будут разные файлы. Вот именно в таком виде вам нужно будет ее использовать. Возвращаемся к нашей странице. Вот она. Да, упущена одна деталь. Значит, когда вы будете поработать с устройством по ADB, вам нужно установить драйвер для Windows, который позволит общаться с устройством как с ADB интерфейсом. То есть, если зайти в диспетчер устройств, если вы этот драйвер не установите, у вас здесь будет где-то восклицательный знак. Вот. Вы должны установить этот драйвер, ну, либо здесь его обновить, либо можно вручную это сделать, так, чтобы он там вопрос уже не задавал. Вот заходите в эту систему, соответственно, находите здесь раздел прошивки, прошивка для отката на Android 14. Вот. И тут установить драйвер ADB. Вот это нас интересует. Это именно драйвер. Вот если его скачать, то тут Huawei, тра-та-та. Вот. Если зайти в загрузки, вы увидите папку с драйвером. Внутри есть сам драйвер. Ну, драйвер выглядит вот так. То есть, если вот сейчас нажать правой кнопкой по нему и сказать «Установить». Так, установить. Да, драйвер не это библиотека, а драйвер вот так выглядит. То есть вот вы говорите «Показать дополнительные параметры», «Установить». Говорите «Да». Вот все, он говорит «Драйвер установлен». То есть теперь, когда в диспетчере устройств, когда вы будете втыкать устройство Android на ADB, в ADB режиме, он будет корректно его опознавать. И вот здесь вот проблем у вас не будет. Вот. Ну, можно здесь вот вручную подсунуть. Вот. Это обязательно нужно сделать, иначе вы не сможете ADB девайсы сделать. То есть подключать наше устройство по USB и давать ему команды. То есть, в принципе, на этом все. И теперь приступаем непосредственно к прошивке. Значит, как было? Я попробовал, когда вы вот эту прошивку, значит, разархивируете. Вот она, допустим, скачанная, Mystic 91. Так, смотрим. Вот она. Допустим, вот вы ее разархивировали, то есть вы скачали zip, разархивировали. Эта папка весит примерно 1 гигабайт. Вот. И внутри вы увидите просто один единственный файл Go. Это, кто не знает, это такой батник, который внутри содержит в себе скрипт, который, собственно, и прошивает саму приставку. То есть максимально просто все происходит. И для того, чтобы перейти в нужный режим, нужно вот так кликнуть в путь и написать здесь слово CMD.
Вот, CMD — это командная строка, которая открывается как такое черное окошко. Вот, и когда вы это сделаете, вы попадете вот в такое черное окошко. Значит, сразу скажу, что у меня нет залоченной кирпичевой приставки, поэтому я как бы делаю, показываю вам то, что уже сделано. Вот этот способ сработал, я повторил его много раз и выбрал оптимальный путь. Так вот, когда мы напишем там CMD, мы вот попадем вот в командную строку с таким путем. То есть все команды, которые вы сейчас будете печатать, они будут выполняться как бы на основе файлов, которые лежат вот в этой папке. А в этой папке мы видим следующие файлы. Fastboot, то есть не ту папку вам показываю. Так, вот эта папка. То есть в этой папке у нас есть Go и есть какие-то другие. Значит, нас интересует Go в данном случае. И после этого вы запускаете Go, появляется вот такая надпись: «Подключите устройство к компьютеру». Значит, вы должны вытащить USB-провод из приставки и снова вставить. Вот. В этот момент пойдет прошивка. То есть вот видно, что он обращается к приставке, он определяет ее кодовое название, успешно проходит. Дальше он переводит приставку в режим бутлодера, успешно делает и так далее. Ну, из значимого, смотрите, он, значит, делает unlock флеш-области. Дальше еще какой-то тип анлока. Ну и так далее. Вот. И идет процесс накатывания прошивки, который весит 1 гигабайт. То есть он разные области перезаписывает. И в конце концов, ну это длится примерно минут 20, и в конце концов он выдает вот такую надпись. Так, работа, то есть вот fast boot flash and lock critical, то есть он лочит все, что он разлочил, и выдает вот ключевую надпись: работа скрипта успешно завершена. Нажимаете любую клавишу, и после этого вам нужно приставку подключить как самостоятельное, то есть вы должны просто подать на него питание через USB-провод без компа. Вот. Ну, можно и с компом, просто будет медленнее чуть загружаться, он будет там пытаться с компом инициализироваться. И дальше вы уже наблюдаете, как оно у вас загружается на телевизоре. Вот. То есть должен быть логотип Mi, и дальше появится меню спаривания пульта. Там нужно будет зажать 2 кнопки и так далее. Вот. Теперь, что бывает? Бывает, что приставка не реагирует на подключение к компьютеру. Что я делал? Как вот удалось разбудить, там, не знаю, поврежденный boot или user data? Тут вот есть такая краткая инструкция о том, что есть скрипт для сброса настроек. Ну, грубо говоря, вот если после запуска стика висит бесконечный логотип Android, необходимо применить скрипт для сброса настроек. Вот, если в него войти, так, ну, приложу ссылку. Это очень, вот скачиваете вот этот вот RAR файл, устанавливаете Burner Tool, это уже, кстати, сделали по предыдущему сообщению. Вот. И когда вы запускаете этот скрипт, он что делает? Он просто как будто бы что-то сбрасывает приставки. Это происходит быстро, буквально за 30 секунд. Он что-то тут перезаписывает, вот write чего-то там, быстро это делает. И, ну, как будто бы приставка после этого оживает. Вот. Скажем так, у меня не получалось сразу запустить вот этот скрипт с Go. Я делал вот этот сброс.
Что я еще? И сброс мне не помогал. В результате, что я делал? Я оставлял приставку на какое-то время включенной. Она там пыталась как-то какие-то процессы свои раздуплить. Потом, значит, я менял провод USB на другой, вставлял его в другой порт. Обязательно нужно материнскую плату втыкать. А, Вот. И бывало так, что вот почему-то вот этот Go срабатывал не сразу. То есть на какой-то там третий раз он срабатывал. Вот. И вот этот процесс начинался. Иногда он вот здесь обрывался на полпути. Я просто заново начинал. То есть будьте готовы, что вот это вот не сразу произойдет. Нужно как бы что-то поделать, различные манипуляции. Ну вот, когда вы это все успешно сделаете, как бы все, приставка ожила, все здорово, все классно. По идее, на этом можно закончить видео. Вот. Но я хочу вам рассказать, что дальше нужно сделать для того, чтобы, ну, окончательно настроить приставку для использования. Значит, когда вы в нее войдете, а, когда вы в нее войдете, появится меню спаривания приставки, ой, спаривания пульта. Вот, потом появится меню подключения к Wi-Fi. Вот вам нужно обязательно этот пункт пропустить. То есть нельзя подключиться к Wi-Fi, потому что если вы подключитесь, то она тут же начинает скачивать прошивку OTA Update, причем который на самом деле не для 14-го андроида, а для 11-го, то есть для старой версии. Это какой-то баг разработчиков. Вот если вы будете FUBD читать, вы вот это все прочитаете. Значит, и что произойдет? Он, значит, скачает этот OTA от 11-го андроида, и у вас не будет никаких вариантов, кроме как его накатить. Если вы его накатите, то вы получите bootloop. Она снова перестанет запускаться. Вот. Когда я столкнулся с таким лупом, вот этот процесс перепрошивки, он уже был какой-то беспроблемный. То есть я сразу воткнул, и сразу с первого же раза у меня этот Go сработал. Ну и дальнейшие попытки Go срабатывали сразу. Хотя вот с самого начала у меня были какие-то проблемы. Я с четвертого раза только перепрошился вот согласно вот этой прошивке. То есть, продолжаем. Вы не подключаетесь к Wi-Fi, заходите, оставляете приставку на какое-то время, там 5 минут, она там создает какие-то свои разделы, кэширует, там перезагружаете ее корректно, чтобы она там корректно перезагрузилась. Естественно, там пропускаете вход в Gmail аккаунт, в Google аккаунт, потому что это вообще сейчас пока не нужно. Вот. И дальше, вот когда вы начнете читать FOPDA, вы увидите, что вот эта прошивка 14, вот это вот 25.3.3, вот это 91, которая подходит для восстановления, на самом деле она не последняя. На нее потом прилетали несколько АТА обновлений, и среди них был такой очень важный АТА. Сейчас вам попробую его показать. Вот, среди них был такой важный АТА. Вот он. Так, сохраняем ссылку в блокнот. Значит, здесь решена проблема с микрофоном при голосовом поиске фильмов. То есть на родной прошивке 14 эта функция почему-то сломана. И именно вот это вот user ATA решает эту проблему. Вот мы должны ее накатить. Значит, она накатывается только если... Ну, то есть нет, она накатывается, скорее всего, в любом случае, но если вы хотите, чтобы потом к вам прилетали корректные обновления после нее, вам нужно сменить серийный номер на дефолтный. Здесь про это ведутся разговоры. Значит, дефолтный серийный номер выглядит вот так вот. 1, 2, 3, 4, 5, тра-та-та. Значит, как накатить этот дефолтный серийный номер? Вот здесь есть краткая инструкция, как это сделать. Ключевой момент здесь вот этот вот раздел. То
То есть здесь как бы текст, да, немножко не для нас, но вот этот раздел для нас. Так, сохраняем это в виде ссылки. То есть, что нужно сделать? Возвращаете приставку в USB-порт компа. Она полностью загружается, приставка. И дальше нам предстоит сделать разблокировку андроида. Как сделать разблокировку андроида для того, чтобы можно было управлять приставкой с помощью USB-порта? Это называется USB дебагинг. Вы заходите в настройки. Здесь вот есть раздел «Система». Находите здесь об устройстве. И, значит, просто кликаете по сборке так много раз. И на 4-й попытке он вам говорит: теперь вы разработчик. Кстати, вот видно, что у меня серийный номер дефолтный, то есть измененный. То есть это цель, к которой мы должны прийти. Изменить серийный номер на вот такой вот. Он является правильным для получения обновлений в будущем. Итак, вы получили меню разработчика. Дальше вы туда заходите. Вот, для разработчиков. И находите здесь пункт «Отладка по USB». Вы его включаете. И теперь нам нужно подключить приставку по USB и набрать определенную команду. Итак, мы продолжаем менять серийный номер. Значит, что нам тут нужно сделать? Открываете ADB. То есть, нет, теперь мы открываем не Go нашу прошивку, а вот эту вот платформ tool. Пишите здесь вот, то есть мы оказываемся в папке, где есть fastboot и так далее. Вот, пишите здесь cmd и проваливаетесь в вот такое вот меню. Вот. Видно, что вот у меня путь к вот этой папке Platform Tools. Вот. Дальше смотрите, какая штука. Мы должны выполнить вот эту команду adb devices. Вот. Ну, то есть вы можете попробовать, конечно, как я, но это так, эксперименты. Вы пишете adb devices, и что мы видим? Что, да, он как бы стартанул, но он пишет, что... То есть он видит наше устройство, вот серийный номер, но он пишет, что устройство unauthorized. Это означает, что на самой приставке не выполнены действия, которые разрешают к ней подключаться по USB, именно управлять по USB. То есть, получается, вы должны вот эту команду запустить, а потом вы переключаетесь на приставку, она должна быть подключена по HDMI обязательно, и там на экране появится сообщение, я вам сейчас его не покажу, где будет там просто посередине экрана будет такая надпись, что некое устройство хочет получить доступ по ADB. И вы должны сказать «разрешаю» и больше не спрашивать. То есть согласиться со всем, что он вам предлагает. И вот когда вы это сделаете, потом вы снова введете вот эту команду ADB Devices, и он скажет, что лист attached и устройство device, то есть не unauthorized, а device, то есть проверка пройдена. Вот. Ну и дальше, получается, вы делаете вот такую команду. Так, ну вообще тут речь про другое. Тут я вам не покажу то, что я делал тогда. Ну давайте воспользуемся вот этим меню. То есть вот вы пишете fastboot reboot bootloader. Так. Да, пишите вот эту команду. И приставка, ну, она уже подключена, все в порядке, она перезагружается в особое такое меню, которое называется bootloader. В принципе, я также это все тестировал в нейронке.
Ну, пользуйтесь нейронками, а, чтобы не допускать нигде ошибок. То есть вот как это выглядело. Вы запускаете Fastboot Devices, видите ваше устройство, оно авторизировано, все хорошо. Потом вы делаете разблокировку загрузчика, Fastboot Flash and Unlock. Вот. И прописываете вот эту команду Fastboot, Factory Data, write и вот этот серийный номер. Дальше вы делаете, вот стираем старые конфигурационные данные, чтобы приставка применила новый номер. Делаете erase, и дальше возвращаете блокировку, flashing lock и перезагружаете приставку. Все. И после этого, когда вы войдете в настройки устройства о программе статус, вы увидите серийный номер не вот ваш какой-то уникальный, а вот этот наш 1, 2, 3 и так далее. Вот. В принципе, могу это скопировать. Но не очень понятно, но, думаю, сообразите, на паузу нажмете. Вот, все, у нас серийный номер изменился. И теперь получается, если мы нажмем на самой приставке обновление, то по идее должен прилететь правильный ATA-файл. Вот, действительно прилетает файл уже не от 11 андроида, а от 14. Он весит уже 1 гигабайт, а не 700 мегабайт. Вот. Но проблема в том, что когда я накатывал его и думал, что это прям хорошо, у меня приставка превращалась опять в кирпич. Вот. Не знаю почему, хотя должно быть все четко. Вот. Поэтому я накатывал последний ATA с помощью процедуры, а, которая называется site load. Это, грубо говоря, ручное накатывание обновления. Вот. И именно таким способом мы сейчас воспользуемся, потому что нам в любом случае нужно накатить прошивку не официальную, вот эту, а которая модифицированная. Она тоже как бы от разработчиков, но она модифицирована. В ней устранена проблема с видео после голосового поиска. Вот. Итак, приставку мы можем загрузить, перезагрузить, она успешно загружается. Новый серийный номер, мы это проверили. И теперь нам нужно накатить вот этот ATA. Вот. Как мы это делаем? Скачиваем вот этот zip. То есть мы его скачиваем, он выглядит как циферки 94 в конце. Разархивируете этот zip-файл. Нет, стоп. Zip-файл не нужно разархивировать. Он именно в таком виде полетит на саму приставку. То есть он у нас где-то здесь. Так, я его удалил, да. Я его удалил, потому что я его на самом деле скопировал. Его нужно скопировать в папку Platform Tools, где у нас лежит вот Fastboot и прочее. То есть вот этот файл. Копируете. Это тот же файл, только я его переименовал, но неважно. Его не обязательно переименовывать. Вот. И дальше нам предстоит сделать накатывание сайдлода. Так, ищем инструкцию. Вот, товарищ это делает. И мы повторим его шаги. Скопирую вам его сообщение, где об этом говорится. Так, или можно вот так скопировать. Значит, что он говорит? Что он ставит это, прям не выходя из приставки, с помощью ADB Devices. Это когда мы можем подавать команды через USB debug, через, грубо говоря, открытую способность разработчика. Вот. Ну, сразу скажу, что вот так у меня не получилось сделать. То есть вот смотрите, он обращается к устройству, вот оно находится. То есть нет, это не начало, вот начало. Вот он делает как? Он, значит,
опрашивает устройство, оно есть, вот его серийный номер. И дальше он пишет такую команду: adb reboot sideload. Вот. Соответственно, устройство после этого перезагружается в режим sideload. При этом вы приставкой управлять не можете. Вы будете видеть на HDMI-сигнале, что у вас появляется такое меню с роботом-андроидом, где вы ничего сделать не сможете, потому что в этот момент пульт не работает. Вот. Да, может быть, можно там подключить клавиатуру через какой-нибудь хаб, но нам это не интересно. Значит, и мы идем в меню, где мы это делали. Значит, вот это реальный пример выполненных действий. То есть ADB Device. Так, дальше. И дальше, когда... Так, нет, вот я попробовал сразу кинуть прошивку, у меня не получилось. Он говорит, что там, соединение closed. Вот, и я пытаюсь это сделать еще раз. Вот, пока я не понял, что нужно сделать ADB Reboot Sideload. То есть он об этом здесь как раз и говорит, что обязательно сделать ADB Reboot Sideload. Вот, и когда мы это делаем, приставка перезагружается, и она находится вот и в именно режиме sideload. Вот ее серийный номер. И в этот момент вы можете кинуть в нее файл. То есть вот этот наш скачанный АТА. Вот он. Ну, просто пишите вот такую команду adb sideload и вот этот файлик. Причем файлик должен лежать у вас вот по этому пути. То есть вот я его сюда скопировал, вот он лежит. То, что мы скачали. Прошивка весит та прошивка весит примерно 1 гигабайт, она льется где-то минут 20, и после этого вот появляется такая надпись, что, мол, все хорошо. Вот. Ну, что мы там можем сделать еще? Насколько я помню, в этот момент ничего не срабатывает. То есть вы можете нажать ребут только на самой приставке, а клавиатура у вас не подключена. Поэтому вы можете ее просто ребутнуть по питанию. Отключите USB-провод, и уже можно там воткнуть ее без компа, чтобы она лишний раз не инициализировалась, не опрашивалась компом. Вот, просто втыкаете в нее USB-питание. Все, она загружается, и она загружается долго, потому что она там переназначает все свои разделы и так далее. Вот. И после этого она запускается, и вы уже видите последнее АТА обновление. То есть оно уже как бы установлено, получается. И если вы после этого зайдете в раздел «Настройки», «Обновления», вы увидите, что обновлений больше никаких нет. То есть это последнее, что есть из выпущенного разработчиками. Ну, в принципе, это все. После этого можно подключать там Gmail аккаунт и так далее, устанавливать программы. Надеюсь, вам помогло.